Кандидат на посаду міського голови Василь Тарасенко 15 травня зустрівся із представниками мешканців свого депутатського округу. Відповів на питання та пообіцяв допомогти у вирішенні проблем. Одна з головних із встановленням другої щитової, адже потужності однієї не вистачає на два будинки. Люди неодноразово зверталися до керівництва ВЖРО, писали листи до виконкому. Результатів так і не дочекалися. Хоча у відповідях говорилося, що матеріали вже придбані. Тому вирішили звернутися до Василя Веніаміновича, котрий їм вже допомагав неодноразово. ми взяли всі бумаги, зібрали підписи, віддали далі віддали ВЖЕК, а далі с ПЖРО тоже пришла бумажка, что закуплены материалы, все закуплено. 21 или 27 июля должны были поставить вторую щитовую. На этом И все. И на этом все закончилось. Главному инженеру ПЖРО звонила. Он мне как сказал. А что вы хотите? Обещанного три а на четвертый я забывай. А зашажанка. И, за коммунальный... и все, я развела руки, я говорю, ну что ж, тогда мне с вами не о чем говорить. Все, я тогда сказать, с вашего позволения эти документы все заберу. Я думаю, а -а -а. что мы решим этот вопрос. Ничего тут такого, если тем более оборудование закуплено, я не понимаю, почему Вон, вообще сказать... Сюда. Почему а вообще оно не, Вон, я, не установлено. Посмотри. И второй вопрос еще. Да. Вот у нас рынка. Вот крыша. По всему дому. из южной стороны, из северной стороны. Негодно вообще. Она как решетота. Только дождь прошел или снег тает, по всех стенах бежит вода, и квартиры проникают между блоками. Тру, да. тру, тру, Трубы целевые да. тоже. Только сейчас я закончил сегодня на лоджии с той с южной стороны ремонт, потому что она затекает все время ну, между понятно, блоками, по фасаду, и аж до квартиры черта, пошла, идет. По стене вода бежит и затекает туда. Все. На сегодняшний день, вот, скажем так, три года я уже, так сказать, курирую депутат в вашем округе, в 10-м, значит, смотрим. То есть, скажем так, мне удавалось эти дома поставить, значит, в этот самый в график выполнения работ. То есть, этот дом, крышу перекрыли полностью, аренды поменяли, все, все да, это сделали. Да, да, да. То, а то, это тот слепили. дом тоже самое. В том году сделали 30-й да, дом, да. даже сделали со швами. Я думаю, что если не на этот год, на следующий год будет произведен ремонт и стыков и крыши. Вот в том году тут было аварийное состояние, то есть аварийный участок на вашем доме, то удалось вытащить туда значит, ремонтных, ремонтников по ЖРО, и они эти работы сделали. Какой бы мэр не пришел сегодня, кто бы не пришел на место мэра, то есть за один день до палочки махнуть и сказать, что да, завтра будет рай, не земной, завтра это самое, этого, естественно, не будет. Конечно. То есть если придет человек на должность мэра, который, скажем так, болеет за город, который любит город, и в которого есть желание работать, есть желание город делать хорошее, ну, тогда, так сказать, должно получаться. Ну, судя по тому, как сделали площадку Совсем, без ничего, без никаких там Нет, предвыборных, я хорошая. кажу, там, обучающие. А чисто человеческий фактор. Чисто человеческий фактор. Детям сейчас отлично. Надеемся, что и тут будет нормально. Ну, чтобы сделать хотя бы, хотя бы сделать для всех, что играют люди, дети у всех. Где белье вешаем, они в футбол. то есть в, той, в волейбол, Немножечко, в тут Хотя бы такая. сеточку поставить им для того, чтобы полигон. Значит, металлоконструкции изготовить я изготовлю. Это, это, поставить поставим. Ну, я думаю, стойки сетку какую-то придумаем, приобретем, чтобы ну, она да, была, пускай да, играет. Да, Только да. единственное, что на ночь эту сетку не, не оставлять, снимай, чтобы снимай. ее потом не то самое. Нет. У нас, если честно, возле подъезда люк канализационный, и он сначала был железо, но его украли, конечно. А потом бетон положили. А потом, когда они поднимали его, приходили смотреть. Разбили. Он лопнул. Угу. И сейчас не дай бог ребенок туда встанет, будет бежать. Ответ на ваш вопрос. У меня в программе предвыборная, скажем так, записывать эти пункты, сказать полностью, значит, в городе поменять железные люки, там бетонные, где-то на пластиковые. В принципе, есть интересные варианты наработки в этом вопросе. Я думаю, оно осуществится. Ну, Они должны быть я закрыты, понимаю, потому что, что да, оно не Осуществится, но лето вот придет И Но будет единичный бегать. случай, а давай, там давайте мы... это из трех или четырех штук Я, я вас услышал. А что... Это единичный случай, давайте попробуем решить. Но, если брать, в общем, ну, скажем да, так, понял. ваш дом, микрорайон, город начиная от ног, мусорок и всего-всего кончающей. Это в каждом подъезде такие же самые проблемы совершенно. Сфера ЖКХ у нас желает быть лучшего. Единственное, что если есть стремление, желание жильцов и, допустим, руководство там, ПЖРО, ЖЭКов, города, чтобы была, связь, и было желание. Я думаю, что со временем можно эти все вопросы потихоньку-потихоньку решать. В Стал. принципе, то, что я обещал, я свои обещания держу. И вот в данном случае площадка, и покрашенные эти самые, значит, для белья сушилки и все остальное прочее я в принципе сделал. То есть если я вам обещаю, что сказать, к летним каникулам для вашей детворы будет волейбольная площадка и ворота мы сварим, и они тут будут гонять мяч, это сделается. Спасибо. Слушай, давай, спасибо. Давайте будем совместно работать. Да, да. За чьи средства вы будете это делать? За чьи средства я буду делать за свои средства, по крайней мере, на сегодняшний день, за свои средства. А в принципе, значит, все остальное. Нужно будет думать, значит, привлекать инвестиции в город, делать какие-то программы. И чтобы это все работало и делалось. Наприкінці зустрічі мешканці 10-го округу виказали добрі побажання своєму депутату та відзначили, що підтримують кандидатуру Тарасенка Василя Веніаміновича на виборах міського голови.